Всем привет, друзья, с вами я, Глай, и сегодня я буду играть на сайте на сайте CSGO 500. Это очень классный сайт. Здесь вы вот заходите, вот, куда? Сейчас покажу вот сюда. Вот сюда заходите, и снизу будет там э, другая такая строка, и вписывайте этот мой промокод, Глай, Он будет в описании, и вам дают 1000 монет, 1000 вот этих баксов, чтобы играть и выигрывать. Еще здесь очень классно. Здесь реферальная система есть. Мне дают за, за одного реферала 25 вот этих баксов, а вам аж 1000. Вам очень большая выгода. А, и каждый день дают по, 20, по 25 вот этих баксов. А в неделю дают кажется 50. Так, еще здесь классные розыгрыши на скины. Но тут скины не дают, а дают вот эти баксы на сайт. За них можно купить скин. Вот здесь вот выигрышные, кто выиграл. Вот здесь вот оружие, на какие был розыгрыш. А вот здесь люди, кто выиграл. Так. Вы чтобы участвовать в, эти, в этих розыгрышах вам э, нужно носить ник этого сайта в у себя в стиме. Ну вы короче поняли. Вписывайте вот э, э, название этого сайта в себе в ник. И вы можете участвовать в розыгрыше, может вам повезет. Так что заходите и пробуйте. Сегодня я буду э, играть вот У меня есть э, 1000... 25 монет, и я пока поставлю 25, чтобы аннулировать, чтобы была круглая сумма 1000. Так, ребята, и если вы хотите, чтобы я открывал кейсы на Forest Drop или еще на каких сайтах, ставьте лайки и заходите по... Вот, давайте на красное поставим. И заходите по моим реферальным ссылкам и вводите промокоды. Чтобы я хотя бы как-то открывал кейсы, и вам было интересно. Так выйдет еще видосик про кс очень интересно поставьте лайк под этот видос я хочу вот сейчас подняться где-то к 2000 за сегодня и я ищу давай что выходит красный да ребята я выиграл видите здесь очень просто играть так давайте поставим 75 на черный так еще здесь вот вы входите вот сюда в аккаунт. И здесь, чтобы вывести скины, вам нужно наиграть на 50 тысяч. Просто это очень классно. Здесь можно еще свои вещи вводить вот на этот сайт. Вот так обновляете инвентарь. Вот видите, у меня даже нет классных вещей. Так, и, а это я наиграл с одной тысячи, 17 тысяч. Здесь можно подняться очень хорошо. Так, блин, я так и знал, что выпадет это. Так, у меня есть... у э, о нет, ты что? У меня есть беспроигрышная тактика. Ставим так. И так. Если выпадает красная, то я в минусе. И, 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 ой, если выпадает черная, я в минусе. А если красная, я в плюсе. Фух. Хотя бы не, не вот это. А нет, я не в минусе и не в плюсе был. Так, мне кажется, что сейчас выпадет красная. Давайте поставим. И на синий, давайте поставим. Так. Если выпадает э, что-то одно из этих, на что я поставил, я все равно в плюсе здесь буду на 100 в плюсе, а здесь буду на 300 в плюсе. Это очень классно. Так. Блин, чтоб красный. Да, хотя бы красный. Видите, уже сотку поднял. Очень классно здесь играть. Давайте поставим просто мыс. На... Вот так вот снова. Вот. Но ну, я думаю, что сейчас черная упадет. <laughs> Мне что-то так кажется. Да, снова поднял. Изи. Так, и, а теперь я хочу поставить 200 на черное. Вот мне кажется, что упадет черное. Фух, держим кулачки. 200 это нормальная сумма. Конечно, это 1000 здесь ширп за нее вывести только можно. Ну как ширп? ну, уже такое нормально, где-то за 20 рублей. Но у, у меня в инвентаре я бы закинул сюда, но там ничего стоящего нет. Так, черные, черные, пожалуйста. Да блин, снова красные. Так, давайте ставим на черные, нужно отыграть. И сто... Ой, поставим на вот это. Мне кажется, попадет или это, или это, но не красное. Давай, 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 крутись. Желтое здесь смысла нет на него ставить, оно очень редко падает. Что? Капец, я только что проиграл очень много Блин, я рискну сейчас. Я рискую. Если что, я все проиграю, ну хотя бы наиграю. Блин, ребята, если я выиграю, поставьте лайк, если проиграю, то ничего не ставьте. Хух, я думал уже красные. Блин, вот это экстрим. Так. Мне кажется, что красный уже не упадет после такого. Давайте поставим на вот это. Блин, я в минусе пока. На 500 монет. Ну, вот этих баксов. Или как их Да, ребята, ставьте отыграл. И у, вот теперь упадет красный. Или вот это. Поставил так. Ну, мне кажется, малая вероятность, что упадет черный. Вот что ставит вот 5000 на, на желтый. Блин, ну это я, дебилизм какой-то. Я не понимаю. Да! Поднял еще соточку. Так, вот теперь будет уже черная. Черные. Да, просто ставим на черные пока. Если что, если черная упадет, то поиграем еще. Ну, а если нет, то будем уже заканчивать. Так. Я и не в плюсе, и не в минусе. Ну, уже наиграл хотя бы там 1000. Блин. А так и знал, что надо на это ставить. Вот было чувство. Ай, давайте еще поставим хорошую очень ставочку. 200. Ну что. На черный. Думаю, упадет. И это уже, наверное, последняя ставка пожалуйста, упади черная. Сейчас желтая. Блин, если желтая упадет, то я буду очень рад, господи. Так да как? Капец. Короче, давайте, чтобы видос получился на 10 минут. Ставим, блин. Вот это вот так. поставить. Давайте все проиграем уже. Потом, если что, 300 поставим. Если, блин, сейчас красное упадет, я буду просто Шонки. Синие. Да! О, ребята, 1300. И давайте 300 поставим на черное. И все, чтобы не бы... Чтобы мы не были в минусе и не в плюсе. Если вот сейчас выпадает черное, то мы Окупаем этот видосик на 600 вот этих баксов. Так. Так, крутится, крутится. Да. Да, ребята. Я поднял на 600. Ну что ж, ребята, вот это, такой получился у меня видосик. Я поднял в плюсе на, на 600 вот этих баксов, вам советую этот сайт. Заходите вот сюда, вот. Вводите мой промокод. Глай. Вот. Глай. И он вам даст 1000 монет. А, вы, а, мне, а мне 50. 50. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока.